Канал Костер, Серафима и Алекс. Рады снова созерцать ваши пламенные сердца, дабы в них возжигалась любовь к Богу. Мы готовы ответить на любые ваши вопросы, которые будем ожидать на нашем канале. Но сегодня вот Серафима уже получила вопросы и желает их задать. Здравствуйте. Вот к нам пришел вопрос. Как восстановить совесть? Так, да, совесть. Ну, совесть, мы уже об этом говорили в прошлый раз, это напрямую связано с покаянием, конечно же. С покаянием, прозрением и с изменением жизненных целей, жизненного пути. То есть надлежит этому человеку, если он думает и желает восстановить духовную совесть, надлежит ему заключить завет с Богом и прозревать на ошибки прошлого и ошибки, которые совершаются в настоящем. Следующий. Что еще спрашивали у нас? Какой там вопрос? Еще спрашивали, как выйти из родового потока. Вот это... Что вообще такой род? Скажите, пожалуйста. Вот, да. Я тоже знаком уже с этими вопросами, поэтому я и хочу сразу сказать о родовом потоке. Что это за понятие и как из него выйти. Родовой поток – это суммарность ошибок и проступков перед Богом всего рода земного, определенного человека, да, примерно на 10 поколений вглубь, то есть в прошлое. Это около 800 тысяч душ, миллиона душ. Вот их ошибки, их неправильные поступки, да, их завет не с Богом, так скажем, влияет на будущее поколение. И когда уже рождается человек, вот скажем, дожил он до 25 лет, в это время уже начинается спрос. То есть ему должно к этому времени определиться, хочет он идти духовным путем, желает он питаться светом, или он хочет вот этот вот дом, сына, дерево и потом кладбище. Бог же предлагает бессмертие, это величайший дар, И родовой поток как раз и уводит туда, куда он сам попал, как раз в смерть, ведет в смерть, и идти родовым путем. Ну, если бы был род святым, если бы он, допустим, были в нем подвижники такие, которые достигли там большой святости, молитвенники, то, может быть, и было бы несколько иначе. Но поскольку советская жизнь, вот, что касается страны Россия, да и в других государствах тоже свои проблемы. Вот. И это все влияет на родившуюся душу, на пришедшего в мир человека до такой степени, что он своей программы, с которой он идет на землю, рождаясь в лоне Божьей Матери, выполняет родовой программы на 97-98%, а своей программы, с которой он пришел в мир, 2-3%. То есть он не может выполнить то, с чем он пришел на землю. Вот при сотворении души в божественном лоне, когда он исполнен света, когда его сердце пылает любовью, вот душа стремится в мир, она идет отдать себя, доброта и любовь распирает ее сердце, но
проходя сферы сначала божественные, а потом входя уже в сферу земли, над которой враг рода человеческого весьма поработал, она, входя в его влияние, сферу его влияния, она получает некие печати. То есть над ней работает Не Бог. да, не Бог. Некогда восставший на Бога его предавший сын. И она, не понимая, что с ней происходит, попадает во все тяжкие. И, приходя уже рождаясь, она принимает всякого рода кресты, но только не божественный крест. Вот. И принимает разные образы, и жизнь ее становится не сказка. Жизнь порой настолько тяжелая, непосильная, что порой даже заканчивается и суицидом. Это говорит о том, что сегодня, как никогда, важно заключить завет с Богом через Пресвятую Деву, потому что она мать, она, видя наши немощи и видя наши неспособности к противостоянию этим небожественным силам, она готова нам помогать, она простирается, ее частицами божественными, лучами любви напитано божественное пространство вокруг Земли. И сама Земля пропитана ее любовью. Нужно только взять. А чтобы взять, нужно заключить завет с Богом, не забывать о покаянии, конечно же, чтобы восстановить способность нашего духовного сердца, чтобы его тоже восстановить, и оно преувеличилось у нас, и способности духовные наши преображались и увеличивались. А скажите, пожалуйста, как душа выбирает, куда воплотиться и в какой род? Но Бог при ее сотворении открывает ей план Земли, величину падения Земли, и насколько она жертвенна, насколько она любит Бога, насколько величина ее любви, настолько она выбирает и тяжелый крест. То есть падший род какой-то, а святых родов тут особо-то и нет, и идет на воплощение, чтобы отдать себя, чтобы провести, потому что там она имеет этот свет, там у нее огромное духовное сердце, и она спешит воплотиться, но получая эту перелепку, проходя через ловушки, ожидающие на пути, она теряет свою способность нести крест. Но на земле ее ожидает Пресвятая Дева, которой в последние времена дана эта прерогатива восстанавливать, через покаяние восстанавливать, увеличивать духовное сердце. Она о себе напоминает, Пресвятая Дева, душе: «Я твоя мать, небесная мать, я люблю тебя». Так она говорит, так она старается донести до душ, чтобы душа смогла понести крест, который был ей заповедан Богом при сотворении. То есть по величине духовного сердца при сотворении она выбирает и большую тяжесть креста на земле, более тяжелый род, более тяжелые будущие обстоятельства. Я напомню, что идя именно отдать себя, именно провести свет, выполнить свою миссию, как мы говорили,
стать проводницей света на ближних и на окружающих. Вы говорите, а знают ли люди об этом? Но я просто говорю, да. Вот я просто говорю, и люди об этом, конечно же, при желании могут узнать, потому что сейчас существует в современном мире пророки, через которых подается подробнейшая информация. Но ортодоксальные церкви, множество различных оккультных организаций, они, конечно же, желая иметь власть над людьми, они стараются перекрыть эти каналы, выдавая этих пророков за сектантов, за различных вредящих Богу людей, да, так скажем. А информация есть, информация есть. Бог, прежде чем преобразить землю, доведет до каждой души и доводит. Светом напитана земля, но взять никто не может. Или берут совсем небольшое количество людей. А это чревато тем, что души, которые не примут сейчас свет, они, если и когда земля будет преображаться и преобразиться, они вынуждены будут покинуть землю, потому что только в свете можно жить на новой преображенной земле. Вот вы говорите, души покинут эту землю. Ну, то есть, как это? Куда же они пойдут? Существует огромное количество миров разных, и определенные уделы для прозрения, для покаяния, вот, для преображения, для перелепки этих душ и лечения, для врачевства, можно так сказать. Есть сферы, но не все будут перелеплены, или не ко всем отнесется Бог столь милостиво. Говорится о последних временах, ну вот, что вы скажете будет? Ну, потопов. Вообще земля будет, конечно, омываться. Вот. Омываться будет, и материки будут омываться, потому что настолько загажены, и настолько земля покалечена, что нужно будет многие годы, чтобы она омывалась водами, омывалась слезами Пресвятой Девы и преображалась. Поскольку земля тоже живая, и вот эти вот различные норы, бомбежки, это же удары такие, бомбы, огромные заряды. Это совсем не Бог. Вот мы говорим победа, там, сейчас слышим в средствах массовой информации о победах, но победа – это когда нет войны. Вот. Когда нет войны, когда нет узурпации, нет похоти, нет мамоны, нет магии, колдовства нет, нет страхов, нет рационализма и нет материализма. Вот когда этих 8 голов. А что же тогда есть? Есть, что должно быть. Что должно быть? Должна быть прославлена премудрость, любовь, доброта, чистота, мир божественный, милосердие, гармония и красота. Звучит как песня. Но это передает Бог на землю эти тайны через пророка,
и через его верных сыновей. И это все сказано, передано Богом давно на землю. И распространялось, но видим войны, наводнения, бедствия, страдания людей, но ничего не остается. Через страдания преображаются души, через мученическую смерть очищаются, потому что любят кайф, любят удовольствие, а сейчас уже эти удовольствия достигли апогея. Целые страны признают однополые браки. Это так увеличивает греховную чашу земли, что больно Божьей Матери на небесах. Безмерно страдает Пресвятая Дева, как мать. И Небесный Отец. Вы за брак между мужчиной и женщиной традиционный, да? Ну, я предлагаю вступить в самые близкие отношения с Божьей Матерью, с Небесным Отцом. Вот за сочетание сердец. Поскольку брак мужчины и женщины подразумевает венчание. А венчание – это сочетание сердец на небесах. Это как бы вот слияние в одно, но на небесах, на уровне душ, посвященных Богу. Ну разве люди вступают в такой брак? Они даже заключают договора, чтобы потом распилить общее, там, Нажитое имущество. общие метры бесценные. Это же совсем не тот брак, о котором хотелось бы вот слышать и мечтать. А как же найти свою вторую половинку? Ведь такой большой очень выбор. И я бы сказал, нужно найти в своем сердце диалог с Богом. Вступить в диалог и найти, вот, обрести, я бы сказал, не найти, а обрести Небесную Мать, Небесную Царицу, обрести ее. И она ведет чертоги Небесного Отца. Потому что существует некое понимание или внушение от кого-то там, что вот слишком большое почитание Божьей Матери вредит Иисусу, Сыну Божьему или Небесному Отцу. Нет. Кроме как к Небесному Отцу и к сочетанию с Сыном Божьим никуда Божья Матерь не поведет, если вы с ней заключаете завет, если вы жаждете творить ее волю, идти за ней, кроме как в небесные палаты, никуда Божья Матерь не поведет. Спасибо, очень интересная беседа для наших зрителей. Да, пусть свет проливается. Ждем новых вопросов. С вами Серафима и Алекс.